Я помню мать у прокопченной печки, усталая, сбирая нас ко сну, ножом, сточенным при мерцании свечки, делила хлеб в прошедшую войну. И почитаю за большое счастье воды студеной из реки испить, где, замерзая на четыре части, сумели люди спичку расщепить. Костры гасли и опять олели, в снегах, где шел дружину и Ермак. 6000 лет мы нашу землю делим, и все не можем поделить никак.